Друзья, всем привет! Смотрите, завтра в 22.00 будет все просто какой неймовірний верный матч у чемпионов загальный загальний групповый этап, третий тур. Мадридский Реал Хаби алонса у себе дома в Мадриде на Сантьяго Бернабео. Мадридский гранд будет принимать туринский Ювентус. Туринский Ювентус. Uh, ну і Сьогодні я хочу друзі, поговорити про Мадрид Алонсо, про Ювентус Тудера. Давайте про все будемо говорити з вами по порядку. Uh, давайте ми пригадаємо очні матчі, деякі були зіграні між командами. Ну Дивіться: останні матчі ось такі були: одна перемога Мадридського Реала, одна перемога туринського Ювентуса. 3 серпня 2023 року Ювентус перемагає мадридський Реал з рахунком 3-1. Останній матч ці команди зіграли зовсім нещодавно, 1 липня 2025 рік. Команда встречалась на колдовом 5 свита, как вы помните В дни 8, и тогда Гонсало Гарси Принес Мадридскому Реалу перемогу Тогда Реал уже тренировал Хаби Алонсо, Ювентус, Игорь Тудор То есть те сами команды Да, Игорь Тудор Головный тренер Ювентус Хаби Алонсо, главный тренер Мадридского Реала И Реал перемогает 1-0 И перемогает в принципе Пудилу И не чемпион Реал Володив И ударов больше, то Все було на боці Мадридського Реала. Ці цифри були на боці Мадридського Реала. Мадридський Реал до речі, до півфіналу там дійшов, але команда Париж 0 04. Добре, з того моменту вже пройшло, до речі, більше трьох місяців, і, М -м -м, безперечно, навіть за ці місяці також дуже багато чого змінилося. Мадридский раунд, до сейчас и сильным лидером в чемпионате Испании. Вице-чемпион мает 24 очка, одна поразка, 8 перемог, 20 забитых мяча, 9 мяча пропущенных, наикращая оборона в Лизе, плюс 11 забытых забитых и пропущенных, одна из наикращих в чемпионате Испании. Была себя поразка 2-5 вида мадридского атлетика, вид педопеченных Дигсмионы, 27-го вересня команда да, 5-2. Но ну, Атлетика там команда показала потрясающий уровень абсолютно футбола. А, ну и, соответственно, по после этого перемогли Кайрат 5-0, Вильяреал 3-1, Хитафон 1-0. Как раз то после всей международной паузы важкий матч, но да, главное это 3 очка. Потом у Мадридского Реала матч не про -то кого -то, там не Барселона Эль Классика, мы с вами очекуем неделю супер -матч. будут встречаться одни из лучших команд в Испании. А на данный момент лучшие команды в Испании. Потом Валенсия, потом еще один. Потом Ливерпуль на Энфилде у Реала. Это у нас и вторник, четверг. Давайте еще один супер матч. И потом Валикана. Ну вот такие наиболее да, вот расклад до международной паузы. ми з вами бачимо. Ну і справді, справді, друзі, усі команди, Ювентуси, Барселони, і тут і Ліверпуль, тут і справді Мелікани, і Валенція. Ну, нелегкі, нелегкі матчі на Мадридський Реал. Ми з вами очікують. Ну, в принципі, як і на Ювентус. Давайте подивимось, як Ювентус. В Італії команда сьома, 12 очок, одна поразка, 3 нічих, 3 перемоги. А 9 мяч в Ювенту забил, 7 пропустил, плюс 2 порезанных забитых до и на 3 очка команда по игре зараз там Роме, и КАЙД зараз в зоне Лиги Чемпион. Но если мы берем контекст за то на 4 балла. Ну, в принципе, в Венце е... все еще абсолютно шансы. У нас в нуле компании команда была четвертая. Она команда играет Игоря на 7 позиции. Вентус, играя нестабильно. Потрясающий был матч против Дортмунда, например, мне не пригадываемся. Это ничья 4-4. А, ну, Путин было с Верона, ничья с Таланта, с Вильяреалом, с Миланом, Микома проиграли. Вот. Останник у Ивентуса играл, был над Миланским Интером 13-го Потрясающая перемога 4-3 на Ивентус Стадион. То, То матчи Ивентуса, они дуже такие, знаете, неоднозначные. То, -то команда из правды, знаете, может выдать прям супер матч, супер футбол результативный, может проиграть Кома. Вот, поэтому от Ювентуса из правды можно учитывать и будь что угодно. Ну, то еще у команды индивидуальный класс, дуже сильный, я думаю, пытаюсь, Думаю, так. А до международной паузы еще будет Лация, Динезе, Криминозе, Спортинг, Тарина дерби, ну так уж, согласитесь, да, нелегкий матч на Ювентус. только у мадридского Реала в календарь Но и у команды стурина Да и чем можно тут торчить сгадать это противостояние в Лиге Чемпионов, да, в сезоне 17-18 этот легендарный матч, когда там Криштиано Роналду еще забивал то в падении через себя. Ну, понятное дело, там взагали это полностью уже инчи команды. С тех частей взагали никого не кровахали, да, не завершилось. А, вот 3-0 Реал на event Стадион. Потом ивент на Сантьяго Бернабео выиграл в 3-0. Команда взорвала уже камбэк. Но Криштиану реализовал пенальти на остальных секундах. И Мадридский Реал прошел дальше. И взагали Тульгу Чемпионов. Сам Реал Мадрид выиграл. Ну, это короли у нас чемпионов. Ну, это Мадридский Гранд, это короли. Это короли Европы, и зараз они на другие позиции. 15 титулов, нагадаю, еще Мадридского Реала, Лиг Чемпион, это недосягаемая отметка, просто недосягаемая Зараз, если сказать и про нынешний стан, то Реал две перемоги над Марселем, над Кайратом. Резница плюс 6, одна из лучших. Вот, 6 очок с 6 мажливых в Не так все пока еще гладко. 2 очка команда расписала ничью с Дортмундской Боруссией. да, расписали боевую ничью. Ну, ведь, видно, расписали ничью с Вильяреалом перестрелка 2-2. Хотя втратил и перемогу на 90 хвилин Ренату Вейга. Забивал. Рената Вейга забивал гол ворота Ювентуса. Вот. Вот такая была, друзья, развязка. И Рената Вейга забил. Кей был в Ювентусе. Вот такая, друзья, ирония судьбы выдалась. А еще что со мной завтрашнего матча, то я хочу, чтобы, знаете, Матч был очень интересный. То есть обиды команды сильные. Мадридский Реал играет дома. На Сантьяго Бернабео Мадридский Реал в цьому сезоне потрясающе выглядит. Я считаю, что Мадридский Реал является фаворитом на завтрашний поединок. Так, друзья. Тому да, Мадридский Реал фаворит, но Ювентус такой же приезжает на Сантьяго Бернабео. Не просто для красоты. А Ювентус приезжает для того, чтобы показать потрясающий матч. И, в принципе, матч Реал Ивентуса Не за встание, там... Не за встание, там, на ведь эти матчи, были, да? В принципе, завжды матчи Реала и Ювентуса были дуже особливыми. Хотя, вы знакомым 5 чемпионате света, Реал абсолютно по делу переиграл Ювентус. Абсолютно во всех аспектах игры. Вот, с тому я... Такого хорошого матчу, і думаю, що обидві команди заб'ють. І перша моя думка це обидві команди заб'ють. Друга моя думка. віддаю перевагу мадридському реалу, тому що мадридський Реал грає все-таки вдома. Я все-таки думаю, що Реал зараз стабільний. а Ювентус зараз все-таки команда ну, крайне нестабільна. Вот можуть вийти матч проти Дортмунда на против того же вели Реала, но могут провалиться с кома. А Тому, в принципе, нестабильность Ювентуса присутствует, и, как по мне, Мадридский Реал все-таки за раз команда более готова, и думаю, что Реал все-таки завершится и матч с тремя очками. Оба две команды забить, и думаю, что Мадридский Реал с минимальным рахунком 2-1, и Ювентус переможет. А, Тоді, друзья, да, Мадридскому Реалу доброты, Ювентус доброты вам, друзья, любви, добра и счастья. Вот. Туди будь ты счастливее, будь ты счастливее, друзья. Всем пока.